Было здорово. Вот. Начало прекрасная Ксюша нам обеспечила. Прекрасные танцы, огонь, энергия, любовь, счастье. Было здорово, весело и прекрасно наблюдать за нашими женщинами, как они танцуют красиво. Вот. Первую, третью чакру, танцевать здорово. Вот. Начало у нас было супер. Потом была йога. Как я люблю парную йогу, это моя любовь и счастье. Потом были... Что у нас тут? Я узнал, что такое палсинг. Правда, я уже им пользовался, но не знал, что он так называется. Вот. Что еще было интересного? Была тантра в темноте. Ой, как сколько много опыта, и это первый раз у меня такая тантра в темноте. И много осознаний, и много мыслей, которые я еще буду долго думать. И разбираться в себе, почему я так реагировал, так проявлялся. Ну, для меня было, наверное, где-то сложно. Ну, интересный опыт, который мне надо еще подумать и разобраться в этом. Вот. И потом, конечно, ДМД это было что-то, это мое счастье. И первый раз во время дыхания это было огонь. И потом я побыл еще ситером, это еще оказалось лучше. Там был полный отжиг, и как приятно было наблюдать, как дышат наши женщины. Ох, супер. В общем, это счастье. Я есть не хотел совсем, я хотел продолжения. Вот. Все, было здорово. Спасибо за такие прекрасные выходные. Я буду их помнить еще долго. Спасибо.